В продолжении темы самогонных аппаратов смакуй, хотел бы показать, как выглядит аппарат профи в сборе. 30-литровый куб, царга, дефлегматор переход и холодильник. Вот как он выглядит уже в рабочем состоянии. Первый перегон делается без подключения дефлегматора. Вы в принципе можете вообще его не включать, можно просто с перехода подсоединить царгу без дефлегматора. Можно как вот у меня сейчас единственное, что не подключать воду. Работает только холодильник. Вода идет снизу вверх и выходит. Холодильник мощный, хороший идет хорошее охлаждение паров и получается хорошая скорость получения продукта ориентируясь при первом переводе только на кубовой термометр я беру продукт до 98 градусов потому что потом уже в браге там ничего не остается такого чтобы мы могли получить там уже или вода или какая-то вонючка и так далее это уже не наши второй перегон мы будем делать с включением уже дефлегматора есть два способа подключения дефлегматора и в следующих видео я именно два способа этих покажу как правильно подключать дефлегматор в этой системе обращаю ваше внимание что такой аппарат купил один раз мы на долгие десятилетия будем иметь э, возможность получать хороший продукт э, у себя дома. Один аппарат мы используем его и при выгонке, э, включая холод только холодильник спирта сердца и при второй перегонке включил дефлегматор, мы получаем уже очень качественный продукт, 90 градусов, который мы будем себе разбавлять до определенной крепости, которую мы хотим, и делать там разные настойки, наливки и так дальше. Все сделано качественно, без всяких вариантов. Куб состоит из двух миллиметровой нержавейки. И полностью все сделано из нержавейки. Вот что мне в этом аппарате более всего нравится. Никакого, вообще ничего, только пищевая нержавейка. Все просто, без всяких там э, заморочек, э, высоких материй и так дальше. Делаем хороший продукт на э, таком себе компактненьком, хорошеньком аппарате. Внизу под видео будут ссылки на мои видео обзоры, на сайт производителя, на рецепты разные. Переходите там, можете посмотреть, кого будет это интересовать. А на сегодняшний момент я буду такое маленькое видео заканчивать. Всем успехов, до скорой встречи!